Здравствуйте, хочу поделиться опытом. Построил гараж, задумался, как его отопить, чтобы было выгодно и экономично. Купил вот такой камин. В общем, много трат, много закладки дров, толком не греет. Топишь тепло, перестал закидывать дрова, там полчаса, температура падает, значительно, чуть ли не 2 раза. Тут ребята подсказали, в городе у нас делают умельцы камины, значит, вышел на сайт, посмотрел, вот сделали мне такой камин, одна топка, из талькохлорида одна топка, ну и где-то примерно часов 10 температура держится, я не знаю, в районе, наверное, 22-24 градусов. Теплые полы подключены, все это регулируется, как бы все замечательно работает, никаких проблем. Считаю, что очень такое выгодное решение.